И вот это и позволяло держать эту историческую память в таком, ну я бы сказал, латентном полузакрытом, но постоянно живом состоянии. А что касается элиты, то она давным-давно дистанцировалась от ну, элита, она стремилась искусственно ускорить процесс или ополячивания, или, так сказать, о московании, или, как выразиться, скажем, в отношении московских порядков, или, может быть, часть элиты стремилась, так сказать, жить по правилам там вельможных каких-то правителей, королей дальних стран, той же Швеции, может быть, и других государств. Это ее участь, и, к сожалению, мы видим элита на тех или иных исторических этапах зачастую сама виновата в том разрыве сама этот разрыв провоцирует между народом между подавляющим большинством общества и самой себя и это приводит и для элиты и для самого населения такого разрывного такого деструктивного общества приводит к плачевным в конечном счете последствиям о чем наша история как раз увы неоднократно и свидетельствует Но Вроде зрели стремления к духовному возрождению. Нужно сказать, что именно в XIX веке, а конкретно в 1863 году, Павло Чубинский на студенческой вечеринке написал стихотворение «Ще намерла Украина», которое впоследствии в несколько видоизмененном варианте станет гимном нашего государства. Насколько я понимаю, это все-таки вариант, он написал услышав «Польский, «Ще польска не сгниела». То есть какой-то был, как говорится, пример перед глазами. Ну, здесь и влияние, как я сказал, вот это элитарное влияние тенденции к ополячиванию, и в то же время какие-то глубинные связи которые жили в умах молодого поколения, тогдашних интеллигентов, творческих людей. И Чубинский в данном случае пример вот такого сочетания. Это очередной всплеск польского национально-освободительного движения. 1863 год, одно из самых масштабных и, увы, для поляков, конечно, самых кровопролитных попыток освободиться от зависимости и от России, и от Австрии, и от Пруссии. И вот эта мотивация двойная, она очевидно и подвигла автора на подобное стихотворение, ставшее, правильно вы сказали, в несколько таком виде обновленном, что ли, да, первыми строками нынешнего государственного гимна Украины. Сто лет назад, в 1914 году, началась Первая мировая война, которая принесла огромные бедствия, огромные жертвы народам, которая столкнула... В одном и том же бою украинцев разных украинских земель. Но так или иначе, благодаря этим событиям произошел развал Российской и Австро-Венгерской империи. И украинцы этих земель, как и другие народы, получили шанс на самоопределение, шанс на объединение. Смогли ли достойно им воспользоваться? Как вы считаете на тот момент? Ушли в прошлое четыре огромных империи, да? Я Российская, не обо всех: э, австро-венгерская, германская и османская или турецкая империи. И, конечно, для тех народов, которые жили э, под игом, так скажем, особенно вот в последнем варианте турецким владычеством на территории огромной территории э, восточной и частично центральной Европы, в том числе и перед э, народом Украины, возник реальный шанс воспользовались этим шансом. Ну, первые попытки внушали, конечно, определенный оптимизм. Да? Уже в начале 1917 года была провозглашена такая серьезная заявка на будущее суверенное государственное существование под эгидой, так скажем, Украинской Народной Республики, которая шла к этому постепенно, но где-то на протяжении, скажем, вот полутора лет фактически это государство было создано, было сформировано и провозглашено одним из, по счету четвертым, как мы знаем, универсалом, это после известных событий, связанных с приходом власти большевиков в Советской России и так далее. Увы, к чему это в целом привело, мы тоже знаем с вами и по общей конве нашей истории, и по тем политическим сюжетам, и по персональным судьбам, драмам и трагедиям. Период, который вошел в историю по под названием периода Украинской революции или Украинской национальной революции закончился, увы, для э, тех, кто чаял видеть результатом этой революции независимую, суверенную, мощную Украину, закончился неудачей. Но именно в этот период, 22 января 1919 года, на Софийской площади в Киеве был провозглашен акт злуки Украинской Народной Республики и западно Народной Республики. С вашего позволения я зачитаю текст. Віднині воїди назливаються століттями відірвані одна від одної частини единой України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Надніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Украинская Народна республика». Ну так или иначе, большая часть этой территории этой республики вошла в состав Украинской Советской Республики. Давайте посмотрим наш следующий сюжет. Процес формування європейських держав у сучасних межах в основному закінчився у 19 сторіччі. Так у 1870 році виникла Германська імперія. І у тому ж році, приєднанням Риму, завершилося збирання італійських земель в італійське королівство. Сучасна територія України остаточно сформувалася в 1954 році. Когда Крымскую область было передано из складу Российской Федерации до Радянской Украины в рамках святкувань 300-летия Переяславской Рады, Сергей Анатольевич, насколько власть большевиков, сами большевики были заинтересованы в том, чтобы была Украина и на каких условиях они давали ей шанс на существование? Несмотря на то, что фундаментом, конечно, идеологии большевистского режима был Известный марксизм-ленинизм или пролетарский интернационализм, тем не менее, они проводили достаточно ясно выраженную и в чем-то четкую линию национально-государственного строительства. В том числе и здесь для них важна была внешне атрибутивно суверенная, независимая Украинская Советская Социалистическая Республика. И вот ради этого Ленин и его последователи даже пошли на то, чтобы присоединить к когда-то существовавшей территории Украины, Гетманщины или Малороссии присоединить те территории, те земли, которые, в общем-то, в нее никогда и не входили, в том числе и наши земли, юго-восток, восточный сегмент. Область войска Адамского, как да. было сказано в первом да. сюжете. Скажите, пакт Молотова-Риббентропа, он вернул в состав и Украины, и Белоруссии их исконные земли? Или все-таки советское правительство настояло на на своем и взяла что-то еще, то, что ранее не входило. Что они могли позволить себе в тот момент? Ну, допустим, часть э, той э, территории, которая известна под названием Западная Украина, в частности, э, Галичина или Галиция, да, по большому счету в состав территории Российской империи не входила. Австрийские так, земли. Она вошла по итогам э, трех э, разделов территориальных Речи Посполитой, вошла в состав Австрийской, затем Австро-Венгерской империи. И за вот этот исторический почти полуторавековой период она, конечно, оторвалась и ментально и в других, так сказать, в социально-экономическом плане, и в других э, моментах оторвалась от общей канвы исторического ну, проекта, исторической памяти о той же Древней Руси и тому подобное. И вот теперь получилось так, что военно-политическая э, удача или успех советской внешней политики, как тогда трактовалось, обеспечил. Э, возврат этих уже вроде давно утраченных территорий через значительный исторический промежуток времени снова к единому государству, теперь уже к советскому, а в его составе к Украинской Советской Социалистической Республике в 1939 году. А что Тут... касается Закарпатия, которое И... вошло в состав Советской Украины по результатам Второй мировой войны, что это было? Слабость Чехословакии или успех советской дипломатии? Потому что Насколько тяжко вообще существуют, происходят переделы границ и насколько это чревато? в ряде случаев? Во-первых, Чехословакия, в общем-то, сохранилась на политической карте Европы и мира благодаря, конечно, победам Красной Армии. И поэтому послевоенное чехословацкое руководство отдавало отчет этому и своему положению. Поэтому здесь был элемент вот такой исторической благодарности. И в то же время в самой Чехословакии в этот период с февраля 1948 года фактически утверждается аналог советского режима, так называемая народная демократия, поэтому родственные режимы, по большому счету, безболезненно произвели вот такую территориальную, своеобразную, так скажем, акцию. Я не могу сказать рокировку, потому что здесь не было, как в отношении с Польской Народной Республикой, обмена такими территориями, равноценного, равно, так скажем, масштабного и тому подобное, но историческая, в общем-то, какая-то обоснованность, вот такой акции была, и я думаю, и для Праги, и для Москвы и Киева это было в тот исторический момент, было достаточно понятно и разумно. Ну, подводя итоги нашей беседы, скажите, каково же значение Дня Соборности в современной Украине? Вот в ходе нашего рассказа мы поняли, как долго шел украинский народ к тому, чтобы все части Украины были вместе. Насколько это важно думать об этом сейчас, сегодня? Если народ себя осознает таковым, если он претендует на определенный статус в семье других народов, соседних, дальних народов, в современном мире, мы знаем, это очень пестрая картина мировая палитра и тому подобное, то он, конечно, стремится максимально иметь в едином каком-то государственном образовании, в едином территориальном аспекте почти все те земли, которые когда-то исторически имели к нему через те или иные поколения предшествующих предков имели к нему отношение. Поэтому это естественный процесс, логика в этом есть, но сегодня актуализируется проблема, к сожалению, для нас, в очередной раз, что такое соборность и как ее понимают и политики. І ідеологи, і широкі слої населення, то тобто весь наш народ. Я дякую вам, Сергію Анатолію за цікаву бесіду. А наших шановних глядачів я поздравляю зі святом соборності і свободи України. Бажаю вам тепла і затишку в оселях. До побачення, до нових зустрічей.